Теремок ТВ. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Топ-топ, Новый год. Весело, весело, встретим Новый год. Добрый вечер, малыши. Добрый вечер. Ну, рассказывайте, как вы встречаете Новый год? Мы водили хоровод. Да, и танцевали. И стихи рассказывали. Какие молодцы. Устали? Наверное, пора в кроватке. Не-а, не пора. Почему, малыш? Новый год не пришел. Он придет, а мы спим. Боишься, что Новый год обидится, если ты его не встретишь? Угу. Всю ночь не будешь спать, чтобы его дождаться? Угу. Я тоже не буду спать. И я. И мы. Не спишь? Не сплю. Не спишь? Не сплю. Барашек, открой глазки, но не спи. Пожалуйста, барашек. Не спи. Не сплю, не сплю, не сплю. Заснули, малыши? Ну ничего, мы-то с тобой еще не спим. Вот сейчас протрем глазки, будем смотреть на елку, на игрушки, на огоньки и ни за что не заснем. Да, ежик? Ежик? Его нет. Он не пришел. Доброе утро, ежик. А может, все-таки пришел? Ты везде посмотрел? Это нам! Подарки! Приходи! Вот такой волшебный праздник. Любит веселье, песни, стихи, хороводы. А приходит, когда все спят. С Новым годом, малыши! Новогодняя песенка. Дружно встанем в хоровод, в хоровод, в хоровод. К нам стучится Новый год, Новый год, Новый год. Встретим праздник от души, от души, от души. Подпевайте, малыши, малыши, малыши. Надо елку нарядить, нарядить, нарядить. И вокруг елки походить, походить, походить. Друг на дружку поглядеть, поглядеть, поглядеть. Громко песенку запеть, всем запеть, всем запеть. Вот приехал Дед Мороз, Дед Мороз, Дед Мороз. Он подарки нам привез, целый воз, целый воз. Но подарки разбирать не спеши, не спеши. Дед Мороза рассмеши, рассмеши, рассмеши. И прочти ему стихи, только сам не хихи. Или песенку пропой, только просто так не стой. И подарочки бери поскорей, поскорей. Для себя и для друзей, для друзей, для друзей. Наступает Новый год, Новый год, Новый год. Ай да славный хоровод, хоровод, хоровод. Все подарки хороши, хороши, хороши. С Новым годом, малыши! Малыши! Па,
пазлик. У малышей новая игра. Они соблюдают режим дня. Здравствуй, пандочка. Смотришь, что делать дальше? Да, здравствуйте. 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 Здравствуйте, малыши. Обед. Пообедали. Спать. Не хочу спать. Хочу гулять. А как же режим? Вот так. Что теперь? Теперь гулять. Такой режим. Гулять, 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 гулять. Давайте кататься, барашек. Наверх. Давай, давай, давай. Ёжик, поднимайся. Барашек, отойди. Ну чего они заснули? Да, заснули. А ты сама спать не хочешь? Я? Нет. Ой. Кажется, режим нужен не только мальчишкам. Давай уложим их спать. Хорошее дело, режим. Он помогает малышам и повеселиться, и отдохнуть. Режим дня. Малыши, у вас есть режим дня? Да! День расписан по порядку. Утром делаем зарядку. Поиграли, погуляли, пообедали и спать. А потом опять проснулись, потянулись, улыбнулись, чтобы снова поскорей играть, гулять. Гулять! Побежим, побежим, а потом полежим, соблюдаем мы режим. Полежим, полежим, а потом побежим, соблюдаем мы режим. А это что за важное дело, пандочка? Это шалилки. Ну, если соблюдать режим дня, времени хватит на все. И на шалости тоже. Ура! Все успеет только тот, только тот, кто разделит день как торт, словно торт. Чтобы все успеть покушать, поразглядывать, послушать, да еще и погулять. Надо, братцы, расписание соблюдать. Гулять! Побежим, побежим, а потом полежим, соблюдаем мы режим. Полежим, полежим, а потом побежим. Хорошо, что есть режим. Африка. Доброе утро, крошек. Не буду. Почему? Ты сломал мой сон. Там был слон вот такой. И еще лев. Ррррр. И попугай. И мартышка.
О-о-о-о-о. Малыши, нашему барашеку снилась Африка. Да, Африка. Буду дальше спать. Вот. Барашек, а мартышка она у-у-у или у-у-у? Она у-у-у-у. Так? Барашек, а лев это р-р-р или мяу? Р-р-р. Я лев. Я мартышка. Я мартышка. Ну как, барашек, похоже на твою Африку? Нет. Слона нету. Я буду слон. Бум-бум. Топ-топ. Бум-бум. И я слон. Топ-топ. Бум-бум. Топ-топ. И я слон. Бум-бум. А я не слон. Я слоненок. Топ-топ-бум-бум-бум. Топ-топ-бум-бум-бум. А я попугай. И я попугай. Мы попугаи. Малыши, да вы же зарядку придумали. Молодцы, давайте еще разок. Раз, два, три, четыре, пять. Вот мы в Африке опять. У нас Африка! Утренняя гимнастика. Что мы делаем с утра, малыши? Утреннюю гимнастику! Чтоб быстрее нам проснуться, надо просто улыбнуться, громко крикнуть: здрасте-ка! Хороша гимнастика. Попугай на ветке крыльями хлопает, хлопает, хлоп, хлоп, хлоп. На полянке мишка ножками топает, топает, топ, топ, топ. И тигренок, и котенок утром сразу же с просонок спинку выгнул, как дугу. И я тоже так могу. И я тоже так могу. И я тоже так могу. Попугай на ветке крыльями хлопает, хлопает, хлоп, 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 хлоп. На полянке мишка ножками топает, топает, хлоп, хлоп. И зайчишка, как мальчишка, прыгать вовсе не устал. Ты проснулся, улыбнулся, значит, новый день настал. Ты проснулся, улыбнулся, значит, новый день настал. Хорошо. Слон. Опа! Здравствуйте, малыши! Здравствуйте! Привет! Опа! Оп. Ой! Ой, грязь! Нет, малыши, это не грязь, это глина. А зачем она? Из нее можно что-нибудь слепить. Пойдем! Во! Туда! Ага! Мячик. Опа! Блинчик. Глина мягкая. Лепить нужно аккуратно. О! Черепашка. Черепашка! Глина! Мнется. Не черепашка, а динозавр. Динозавр. Не динозавр. Слон, вот кто. Слон.
Слон! Оп! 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 Слон! Аккуратно, мнется. Да, малыши, глина мнется и еще очень пачкается. Давайте-ка умываться. Все, чистые, побежали к слону. Боже, осторожно! Глина мнется. Вы чего? Не мнется? Твердая, как камень. Просто глина засохла, и теперь она твердая. Вы можете покататься на вашем слоне и даже раскрасить его красками. В следующий раз будем лепить слона побольше. Или даже, может быть, большого глиняного динозавра. Глина. Вот, кувшин глиняный. Сколько разного вокруг сделано из глины. Глина – это юный друг, материал старинный. Если глину в руки взять и от всей души помять, может получиться славная вещица. И кувшин для молока, и большая кружка, и кукушка, и лягушка, и с полоской хрюшка для тебя игрушка. Глину нечего искать, глина рядом с нами. Не поверишь, но она прямо под ногами. Это глина, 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 что-то вроде пластилина. Если в руки ее взять и от всей души помять, может получиться славная вещица. Соловей и уточка, глиняная дудочка. О! Калейдоскоп. Ух ты! О! Добрый вечер, ёжик. Добрый вечер. Во что это ты играешь? Это... Ой! Вот! Я кидаю дальше! Здравствуйте, малыши! Привет! Нет, я дальше! Может, согласитесь на ничью и поиграете с ёжиком? Нет, неинтересно! Я быстрее! Я быстрее! Интересно. Я быстрее! Я быстрее! А я выше! А я быстрее добегу до ёжика. Я быстрее, а я выше. А кто из вас сильнее? Смотрите, какая у ежика тяжелая труба. Какой силач ему поможет? Молодцы, малыши! Вы все настоящие силачи!
Что это мы принесли? Это там внутри узоры. Такая игрушка называется калейдоскоп. Калейдоскоп! И внутри у него действительно красивые узоры. Интересно посмотреть? Да! Интересно! Идите сюда! Ого! Треугольники! Звездочки! Ну что, малыши, сегодня больше не соревнуемся? Ага! А мои цветочки лучше всех! Спокойные игры. Как приятно пошуметь, пошуметь, пошуметь. Но при этом, друг, заметь, ты заметь, правда ведь, можно тихо поиграть, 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 не стучать, не кричать, но при этом не скучать. Можно тихо, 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 тихо рисовать. Можно тихо, тихо, тихо книжки новые листать, и из кубиков любимых тихо-тихо мы построим целый город очень лихо. Можно тихо-тихо-тихо, тихо-тихо рисовать. Можно тихо-тихо-тихо книжки новые листать, и из кубиков любимых тихо-тихо мы построим целый город очень лихо. И из кубиков любимых тихо-тихо мы построим целый город очень лихо.